Shimate Bhakti Vedanta
Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shiva Sadi Govaktarinda
Shri Mad
Savangaishira Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj Prabhupada ki Ananta Kota Vaishnavinda ki Iskand Pandita Chaya Savangaishira Prabhupada ki Namachaya Shri Haridas Thakur ki Vemse Kaho Shri Krishna Chaitanya Prabhunita Ananda Shri Dvaita Gadadha Shiva Siddhi Gaura Bhakti Vinda ki Shri Shri Radha Krishna Gopa Gopinacham Kunvada Kungiri Govardhan ki Shri Vrindavan Dham ki Navadip Mayapur Dham ki Ganga Maya ki Muna Maya ki Tulsi Devi ki Bhakti Devi ki Sankirtan Yagya ki Harinam Sankirtan ki Samaveta Bhakti Vinda ki Gopremananda Slava Sabhavsha Sambhavsha Slava Sabhavsha Sambhavsha Slava Sabhavsha Sambhavsha Slava Sabhavsha Jaya Radha Madhava Kutja Bihari Jaya Radha Madhava Kutja Jana Vala Jai Radha Madhava Kunjabihari
Jaya Radha Madhava Gunja Bihari Gopi Jana Vallava Girivare Gopi Jana Vallava Girivare Dhari Yasoda Nandana Vraja Jana Ranjana Yasoda Nandana Vraja Jana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Gopi Jana Vallava Girivare Dhari Gopi Jana Vallava Girivare Dhari Yasoda Nandana Vraja Jana Ranjana Yasoda Nandana Vraja Jana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Gunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Shiva Siri Gaura Bhakti Vindaki, Shri Shri Radha Krishna Gopa Gopinath Shyam Kunrada Kunyiri Govardhan Ki, Shri Vrindavan Dham Ki, Navadvip Mayapur Dham Ki, Ganga Mayi Ki, Yamuna Mayi Ki, Tulsi Devi Ki, Bhakti Devi Ki, Sankirtan Yagya Ki, Harinam Sankirtan Ki, Samaveta Bhakti Vindaki, Gopinamananda, Slava Sibhavs Vindaki, Slava Sibhavs Slava Shri Guru Shri Guru Namo Vishnu Vidaya Krishna Stay Saraswati Devi. Om Jnana Timirandasya Gananjana Salakaya Chaksho Unminitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Ukam Kuroti Vachalam Bangum Nangayate Gare Yad Kripa Tamaham Vande Shri Gurundina Taranam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swamin Itinamane
Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharane Niyavishesha Sanyavari Pastachade Satarane Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gauravaktavinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. So last night I said I was going to continue on the topic I began last night. Вчера вечером я пообещал, что продолжу обсуждение темы, которую мы начали вчера. And we introduced the topic about patience and devotional service. Мы познакомили вас с темой, которая называется терпение в преданном служении. And does anybody remember the definition that we gave of patience from reading from Srila Bhaktivinoda Thakur? Кто-то помнит определение терпения, которое мы дали, основываясь на словах Бхактивинода Такура? Yes. And what will we do in the meantime, though? А что мы между тем делаем, пока мы уверены в том, что Он даст нам милость? Чем мы занимаемся? Yes. Yes, we'll speak about that. Tolerate. Мы поговорим сегодня о том, что значит терпеть между делом. He said, patience means that whether today, 100 years from now, or some future birth, I will someday get Krishna's mercy. Да, мы говорили о том, что терпение означает, что либо сегодня, либо через 100 лет, либо какой-то, в каком-то из последующих рождений я обрету милость Кришны. But meanwhile, I will never leave the service to His lotus feet. Но между тем я никогда не оставлю служение Его лотосным стопам. That's the meanwhile. Вот это то, чем мы занимаемся между тем. And then he concludes by saying this type of patience is required for the practitioner of devotional service. И Шрила Бхактивинода Такур подводит черту под этим определением, говоря, что такое решение очень важно для того, кто занимается практикой преданного служения. So we already spoke a lot about dependence on Krishna and the necessity and the reason why we should have faith to continue our sadhana. Мы уже говорили о том, что нам необходимо полагаться на Кришну, развивать это чувство зависимости от Него, и мы должны продолжать с терпением заниматься нашей садханой. Today we're going to talk about the meanwhile category. И сегодня мы поговорим о том, чем нужно заниматься между тем, пока мы ждем милости Кришны. Meanwhile, what do we do until we're actually there? Чем мы должны заниматься, пока вот мы не достигли этого полного прибежища лотосных стоп Кришны? And another definition that Bhaktivinoda Thakur gave, and we read later yesterday. Еще одно определение, которое мы, которое Шрила Бхактивинода Такур дает и которое мы уже вчера прочитали. As we said that by the quality of dhairya or patience, a practitioner controls first himself and then the whole world. Мы говорили о том, что благодаря этому качеству терпимости, терпения или дхарии, тот, кто занимается практикой преданного служения, вначале развивает самоконтроль, затем может контролировать весь мир. And we spoke a little bit about self-control. Мы немного поговорили о том, что такое самоконтроль. And why it's important. И почему он так важен. To be self-controlled. Почему так важно развивать это качество самоконтроля? Because if one can't learn first to control themselves, then the world will control them. Потому что если человек не научится контролировать себя самого и держать себя в руках, тогда на него будет влиять мир. That choice we have. У нас есть этот выбор. And the world is filled with many various types of allurements for control. И, you know, for controlling us. Controlling us. И этот мир полон различных соблазнов, которые так или иначе хотят подчинить нас своему влиянию.
Illusory energy provides various types of attractive allurements to drag us away from our determination and devotional service. Иллюзорная энергия подсовывает нам различные очень привлекательные соблазны, чтобы так или иначе увести нас от практики преданного служения. And all of these are attractive traps to catch us and to deviate. И все это allow us to influence us to deviate. И все это, все эти соблазны являются очень привлекательно украшенными ловушками, которые предназначены только для того, чтобы свести нас с пути преданного служения. I don't think I need to list all the various types of allurements that we have available. И нет нужды, похоже, мне даже перечислять все различные соблазны, которые легкодоступны нам. For those who can't control their mind and senses, we can find unlimited varieties of allurements. Тому, кто не может держать под своим контролем ум и чувства, для них предоставляется совершенно безграничный выбор различных соблазнов. Therefore, Srila Bhaktivinoda Thakur is explaining that the practitioners of Bhakti Yoga have to be patient in the execution of their work. Поэтому Шрила Бхактивинода Такур объясняет, что трудясь, тот, кто занимается практикой преданного служения, должен набраться терпения. And as we explained yesterday, the type of work he's speaking about is internal work. И как мы вчера объяснили, что это труд или это работа, о которой идет речь, подразумевает внутреннюю работу. And not just that which is performed with the physical body. А не ту работу, которая выполняется с помощью нашего физического тела. But beyond the body is the mind and the intelligence and the soul. Но помимо тела есть еще ум, разум и душа. And by the soul's determination to practice sadhana and perform his internal work, he depends on Krishna, but at the same time, he learns various ways of how he can control the urge to speak, the mind's demands, and the actions of anger. И занимаясь этой внутренней деятельностью, такой человек учится зависеть от Кришны, но при этом он учится также контролировать свои чувства, такие или побуждения, о которых говорилось раньше. Это побуждение ума, побуждение речи, гнева. Prabhupada used to say that Krishna helps those who help themselves. Prabhupada говорит о том, что Кришна помогает тем, кто помогает самим себе. Or he would describe it as man proposes, God disposes. Или еще он говорил, передавал ту же самую идею словами, что человек предполагает, а Бог располагает. So in other words, yes, we have to depend on Krishna, but we also have to do our work too. То есть да, нужно зависеть от Кришны, но нужно также выполнять свою часть обязанностей. And then Krishna helps. И Кришна помогает в этом. We have to show Krishna what is our determination, and he says, if you make this endeavor, I'll carry what you lack and I'll preserve what you have. Мы показываем Кришне нашу решимость, и тогда, как он сам обещает, он сохраняет то, что у нас есть, и дополняет или дает нам то, чего нам не хватает. So depending on Krishna doesn't mean that, okay, I don't have to do anything, I'm just going to depend on Krishna. Зависимость от Кришны не означает, что мы теперь можем сидеть, сложа руки, и просто зависеть от него. And Krishna, maybe one day, today, or 100 years, or maybe some life, he'll give me his mercy. Krishna же, мы же слышали, что Кришна даст либо сегодня, либо через 100 лет, либо через несколько жизней, даст нам свою милость. If we think like that, then we may have to be prepared to wait a few lives. Если мы так думаем, тогда нам нужно, похоже, настраиваться на ожидания в течение нескольких жизней. Or maybe even 10 million. А может быть, даже 10 миллионов жизней нужно будет ждать. Because at some point we have to make our own determination. Потому что в какой-то момент времени нам нужно набраться собственной решимости. That I need Krishna's help to do what I'm trying to do for him. Что я нуждаюсь в милости, вернее, в помощи Кришны, в том, что я делаю для Него. That I know I can't do alone. И я знаю, что это делать не могу самостоятельно. But I'm going to make some effort. Но я приложу усилия со своей стороны. Prabhupada tells a story in the Bhagavad Gita about the sparrow who wanted to get her eggs back from the ocean. Шрила Прабхупада рассказывает историю про воробьиху, которая набралась решимости, чтобы спасти яйца, которые похитил океан. Ocean took the eggs, and the sparrow was saying that I'm going to dry up the ocean to get my eggs back. And then with her beak, she started emptying out the ocean. Воробьиха отложила яйца, но их похитил океан, смыл их, и она сказала, что я высушу или осушу океан, чтобы добраться до своих яиц.
И она стала своим маленьким клювом вычерпывать океан. So Sparrow was making determination, not okay, I'm going to wait and see if Garuda happens to be in the area. И она на самом деле решительно была настроена, она не сидела и не ждала. Ну вот сейчас, наверное, Гаруда как-нибудь пролетать будет, я у него попрошу помощи. Sparrow made the effort, and then Garuda appeared and said, "Okay, if you don't return the eggs, I'll take over." And и она набралась решимости, стала пытаться вычерпать океан сама. И тогда прилетел Гаруда и сказал, пригрозил океану, сказав, что если ты не отдашь яйца, тогда я буду займусь тем же самым, что и она. So depending on Krishna means that we have to also make the effort if we want to get Krishna's help. Зависимость от Кришны означает, что мы должны со своей стороны приложить усилия, если мы рассчитываем получить милость Кришны. And when Krishna sees that we're making our effort in our execution of our internal work, then he helps from within. Если Кришна видит, что мы прилагаем собственные усилия в выполнении предписанных обязанностей в преданном служении, тогда Он помогает нам изнутри. And then when one feels that help from within, then one gradually perceives how even everything out there externally begins to fall into the place to help us to make progress in spiritual life. И когда человек чувствует эту помощь изнутри, тогда он видит, как все вокруг также снаружи также сходится, и все становится очень благоприятным для прогресса в преданном служении. Because our tendency is to see things externally. I have to adjust the world. Наша склонность заключается в том, что мы пытаемся как-то переделать мир вокруг нас, привести его в соответствие с ожидаемым. Bhaktivinoda Thakur says, no, we have to be able to the other way, first control themselves, then control the world. Шрила Бхактивинода Такур говорит, что порядок должен быть иным. Мы должны вначале научиться самоконтролю, а уж потом пытаться переделывать мир. It's the other way around. We think, oh, it's the world that's creating problems, so let me control the world. То есть нужно заниматься этим в прямо противоположном порядке. Мы думаем, что нужно заняться миром, потому что мир нам чинит препятствия. This thing is bothering me. Let me get it out of the way. Вот это мне мешает. Так, пум, разделались с этим. These persons bother me. Let me get them out of the way. А этот просто мне досаждает постоянно. Раз, и избавились от него. We think, okay, control the world, and then I'll be peaceful. И вот мы так думаем, что нужно вначале привести мир в соответствие с ожидаемым, и тогда я смогу быть умиротворенным. It doesn't work that way. Но так не работает. Actually, when one learns to control themselves, then the world falls into place according to our desire. Вначале нужно научиться самоконтролю, тогда весь мир приведет в соответствие с нашими внутренними желаниями. Man proposes, God disposes. Человек предполагает, а Бог располагает. And Krishna's in charge of everything. И Кришна отвечает за все. When you propose, Krishna can adjust things just for you. Если вы предлагаете Богу какие-то планы свои, то Кришна может привести все, то есть реальность в соответствии с вашим планом просто для вас. That's how to become powerful. Вот так можно обрести настоящее могущество. Not by wielding physical strength and controlling the world, one becomes powerful. Не с помощью своей силы воли или физической силы мы обретаем могущество, которое позволяет нам контролировать мир. Нет, не так. One becomes powerful by controlling themselves internally, and then the Lord, who is the supreme powerful, adjusts to help his devotee. Мы обретаем могущество, когда учимся самоконтролю, тогда Господь, который на самом деле всемогущ, приводит все в соответствие. And that's how the devotee actually comes under the protection of Krishna's Daivam Prakritim, his internal potency. Именно таким образом преданный принимает прибежище у Дайвы Пракрити или внутренней энергии Кришны. So, therefore, we have to make a determined effort to control the urge to speak, the demands of the mind, and the actions of anger. Поэтому мы должны приложить со своей стороны усилия, наполненные решимостью в том, чтобы держать под контролем побуждение ума, побуждение речи и гнева. And the urges of the tongue, the bellies, and the genital. И побуждение языка, желудка, гениталий. But Krishna, as we said yesterday, Krishna will help us when we make determined effort to do it for His pleasure. Но как мы сказали вчера, если мы прилагаем усилия с решимостью, чтобы доставить удовольствие Ему, Кришна помогает. Because Krishna's pleasure is that's the fruit that the devotee wants from his devotional service. Именно доставить удовольствие Кришне является
тем результатом преданного служения, обрести который стремится преданный. As we read yesterday, the karmi, he wants fruitive gain. That's his result he wants by his fruitive activities. Как мы сказали вчера, карми стремится обрести определенное наслаждение от результатов своей деятельности. Это его мотив. The jnani, by his impersonal speculation, he wants liberation. That's the fruit he wants from his sadhana. Кьяни от своей садханы стремится обрести определенный результат. Также это безличное освобождение. And the devotee, he also wants some fruit. И преданный также стремится к результату. What was it? Какому? Krishna's pleasure. Доставить удовольствие Кришне. Somehow, someday, that Krishna will be pleased by my devotion. Что однажды, один прекрасный день, Кришна будет удовлетворен моим служением ему. So it's not just controlling the mind that's pleasing to Krishna. Поэтому Кришне сам по себе контроль ума еще не доставляет удовольствия. Many people try to control their minds. Многие люди пытаются управлять своим умом. Because they want peace. Потому что они хотят обрести умиротворение. But just to become peaceful is not the goal of controlled mind. Однако умиротворение еще не цель контроля ума. It's selfish. Это корыстная цель. Krishna bhakti nishkama atayeva shanta bhukti mukti sirikami sakaliya shanta. The devotee of Lord Krishna, he is desireless, and therefore he can be peaceful. Преданный Кришне свободен от желаний, поэтому он может быть по-настоящему умиротворенным. Those who are bhuktis, desiring enjoyment, muktis, desiring liberation, siddhis, wanting mystic yogic perfections. Но эти три категории людей, бхукти, которые стремятся к личному наслаждению, мукти, к освобождению, и сидди, люди, стремящиеся к развитию мистических сил. They are kami. They're still filled with lusty desires. Их в этом стихе называют ками, что означает, что они полны похотливых желаний. And sakaliya shanta. Therefore, they cannot be peaceful. Поэтому sakaliya shanta означает, что они не могут рассчитывать на умиротворение. Because the motivation behind their activities is I want the result. Потому что ими в их деятельности движет желание обрести какой-то личный корыстный результат. I want liberation. Они хотят освобождения. That means I don't want to suffer anymore. Это означает, что я больше не хочу страдать. I want liberation and just get. I see this material world is suffering, but that's still selfish desire. Я хочу освобождения, потому что в материальном мире все страдают, но это освобождение является корыстным желанием. Therefore, just to control the mind to be peaceful is a selfish desire. Поэтому даже стремление контролировать свой ум, чтобы обрести умиротворение, уже является корыстным желанием. Everybody wants peace. Все хотят умиротворения. And Krishna says in the Bhagavad Gita, he says that those who are not connected to the Supreme can have neither a controlled mind nor steady intelligence without any possibility of there being peace. For one whose mind is not connected to the Supreme, he cannot have either its controlled mind nor steady intelligence, without which there's any possibility of peace. В этом стихе Бхагавад-гиты Кришна говорит, что человек, который не обрел этой связи со Всевышним, не может рассчитывать ни на покорный ему или послушный ему ум, ни на устойчивый разум, а без них невозможно рассчитывать на умиротворение. How can there be any happiness without peace? А как можно ожидать счастья, если нет умиротворения? So Krishna says the way to have a controlled mind and steady intelligence is to connect to the Supreme. Кришна говорит, что единственный способ, с помощью которого можно обрести такой послушный, дисциплинированный ум и устойчивый разум, это установить связь со Всевышним. It's not that one first controls the mind and then connects to the Supreme. Не то, что мы вначале учимся контролировать свой ум, а потом устанавливаем связь со Всевышним. Нет, не так. Although Krishna does say in the Bhagavad Gita, for one who conquers the mind, super soul is reached and he attains tranquility. Хотя Кришна говорит, что человек, который победил свой ум, уже достиг параматмы или сферы души и обретает умиротворение. For such a man, heat and cold, happiness, distress, honor and dishonor, they're all the same. И для такого человека жара и холод, счастье, несчастье, почет или позор, и все является равным. But Arjuna said, wait a minute, that's to control the mind and the senses is like trying to control the wind. Но Арджуна отвечает на это, что попытки контролировать ум, они примерно настолько же перспективны, как и попытки сдержать ветер голыми руками. In other words, when we try to our process of simply trying to control the mind without Krishna consciousness, it's impossible.
Поэтому рассчитывать, научиться контролю ума без сознания Кришны – это просто абсолютно бесперспективное занятие. But when the devotee makes an effort to control his mind by placing it on Krishna's lotus feet, at Krishna's lotus feet, by hearing his transcendental narrations, hearing the holy name, hearing his pastimes. Но когда преданный пытается контролировать свой ум, просто помещая его в лотосный стоп Кришны, слушая святые имена Кришны, повествование его трансцендентных деяний и прочие описания, then the sadhaka gets the added benefit of Krishna's help. Тогда садака получает благо в виде помощи Кришны. So that's real mind control. And it's because it's pleasing to Krishna. И вот это настоящий способ, правильный способ контролировать свой ум, потому что он доставляет наслаждение Кришне. One gets connected to the Supreme. И таким образом он утверждает или устанавливает эту связь со Всевышним. You can't connect to the Supreme unless the Supreme accepts you and connects with you. Мы не можем установить свою связь со Всевышним, пока на эту связь не соглашается Всевышний и со своей стороны установит связь с вами. As much as you try to connect, unless he accepts you, there's no connection. Как бы вы ни пытались с ним связаться, если он не принимает эту связь, тогда вы не сможете в одностороннем порядке установить. And that's why Prabhupada explains one can travel the speed of the mind for millions and millions of years and still never connect to Krishna. Поэтому Шрила Прабхупада объясняет, что можно путешествовать со скоростью ума миллионы, миллионы лет и так и не обрести эту связь с Кришной. In the pastimes of Mother Jasoda, when she's binding Krishna with rope, Prabhupada explains the mystic yogis, they try for millions of years to bind the Lord by their mystic yogic process, but they can never connect. Шрила Прабхупада в своем комментарии на эту историю про мать Ишоду, которая пыталась связать Кришну веревкой, объясняет, что йоги пытаются в течение миллионов лет обрести эту связь с Кришной, связать его, но они не могут этого сделать. But Mother Jasoda, she connects. Но мать Ишода сразу связывает, устанавливает эту связь с ним. Not only does she connect, but she binds him. А не только устанавливает связь, она вообще связывает Кришну. With her love. Своей любовью. So Krishna is bound by the love of his devotee. Поэтому Кришна связан любовью своих преданных. And then the connection is solid. Тогда эта связь становится очень прочной. Then Krishna, not only is one connected, but then Krishna says, I will never let you go. И она не только становится очень прочной, но Кришна говорит, я вообще тебя не отпущу. That's a good connection. Это хорошая связь, правда? Krishna says, I'll never let you go. Well, that's a pretty darn good connection. Я тебя никогда не отпущу, если подумать над тем, что Кришна говорит, что это очень прочная связь, не может быть прочней. But if we simply try to connect simply by our own efforts alone, we'll never make the connection. Но если мы пытаемся связаться с Кришной просто нашими собственными усилиями, тогда эта связь никогда не возникнет. So the added ingredient for all of our endeavors is to do it for Krishna. Поэтому мы должны ко всем нашим усилиям добавить один важный компонент. Мы должны делать это для Кришны. All that you do, all that you eat, all that you offer and give away, as well as all austerities that you perform, Krishna says, do it for me. Все то, что ты делаешь, все, что ешь, прилагаешь или даешь, любые аскезы, через которые ты проходишь, Кришна говорит, делай для меня. That's the added ingredient that enables the devotee to achieve the results of his sadhana. Вот именно этот компонент нужно добавить, чтобы своей деятельности, чтобы мы или садхаки смогли в конце концов обрести результат, к которому стремимся. So he has to make some effort, and then Krishna helps. Мы должны со своей стороны сделать это усилие, и Кришна помогает. So now Bhaktivinoda Thakur is going to explain what type of efforts have to be made to accomplish these control of these six pushings. И теперь Шрила Бхактивинода Такур объясняет, какие конкретные усилия с нашей стороны нужно приложить, чтобы научиться сдерживать эти шесть видов побуждений. And the first is the urge to speak. И первое побуждение, о котором он говорит, это желание говорить. This is a pushing. Это определенное побуждение у нас. Everybody has an urge to speak. У каждого есть желание говорить. Why? Почему? Because it's natural. Потому что это естественно. It's a natural urge to want to just talk. Это естественное побуждение просто говорить без умолку. It's also a natural urge to want to talk about somebody. И более того, это желание говорить также естественным образом направлено на кого-то. Мы хотим о ком-то говорить. Because usually somebody makes good subject matter for talking. Потому что обычно другие люди являются очень хорошим предметом для разговора. Now, the perfect somebody to talk about is Krishna. Однако вот этот кто-то, о ком лучше всего говорить и что делает нашу речь совершенной, это Кришна. Because the more we talk about him, the more the mind becomes controlled.
Потому что чем больше мы говорим о Кришне, тем больше мы можем контролировать свой ум. Атакши Кришна намади набаведрайам индраяй сивамукехи дживайдо свайам эваспарачата. Prabhupada would oftentimes quote this verse by Rupa Goswami. Krishna cannot be understood by the blunt material senses. Шрила Прабхупада очень часто цитировал этот стих, написанный Рупой Госвами, в котором говорится, цитируемый Рупой Госвами, в котором говорится, что Кришну невозможно понять с помощью грубых материальных чувств. He can only be understood with spiritual senses. Понять его можно только с помощью духовных чувств. Which have become purified, beginning with the tongue. Sevam milkehi jivado, the tongue. Который можно очистить, и очищение этих чувств нужно начинать с языка. Сивон мукехи джихва дао. So the tongue has the business of speaking and eating. У языка есть две функции: говорить и есть. But now we're speaking about the business of speaking. Теперь мы говорим, сейчас мы говорим о первой этой функции, роли языка, речи. The tongue has the urge to speak about somebody, which is a natural urge. У языка есть естественное побуждение говорить о ком-то. But when we have no traction to speak about the transcendental somebody who is our natural urge, then we'll always find many other somebodies to talk about. Если мы не говорим о ком-то конкретно духовном, говорить о котором очень естественно для языка, мы начинаем находить много других кого-то, о которых мы говорим. So Bhaktivinoda Thakur is now going to talk about how we can make our efforts to control the urge to speak. Теперь Шрила Бхактивинода Такур будет говорить о том, что нужно, чтобы сдерживать или правильно контролировать это естественное побуждение говорить. No, it would be nice if we just spoke about Krishna. Было бы здорово просто говорить о Кришне. That would really make things very easy for us, and we would become immediately very happy. Все бы значительно облегчилось для нас тогда, и мы бы естественным образом стали счастливыми. And we quoted that verse yesterday, Smartavya Satatam Vishnu, that for one who always hears, remembers Krishna, he doesn't have to worry about forgetting Krishna. И мы вчера уже процитировали стих Смартавья Сататам Вишну, в котором и объяснили, что если бы мы просто постоянно помнили о Кришне, тогда не было бы необходимости запрещать нам не думать о нем. Similarly, for one who always speaks about Krishna, he doesn't have to worry about speaking about something that's not connected to Krishna. И точно так же человек, который постоянно говорит о Кришне, не должен беспокоиться о том, чтобы случайно заговорить о чем-то не связанном с ним. So the perfect solution is to always speak about Krishna. Поэтому совершенным решением проблемы является просто говорить о Кришне, ни о ком другом. But somehow it doesn't happen. Но так иначе. Это не получается у нас. Получается. It doesn't happen. We find ourselves speaking about others. И так иначе получается так, что мы все время о ком-то говорим. Не о Кришне. And Srila Bhaktivinoda Thakur begins here by saying there are six types of urges. Srila Bhaktivinoda Thakur начинает это описание, говоря, что есть шесть видов побуждений. The first is if speech is not regulated, then enmity arises from talking about others. Если мы не держим под контролем свое побуждение говорить и обсуждать кого-то, тогда естественным образом возникает из обсуждения других людей возникает вражда. To speak uselessly is the business of a fool. Пустые беседы — это занятие глупца, говорит он. But out of a desire to unnecessarily engage in speech, the materialists always waste time and face so many distresses. Материалисты из-за того, что отдаются этому желанию говорить о других, просто тратят очень много времени и навлекают на себя очень много разных беспокойств. So waste time. Here's two significant results. Здесь описываются два важных результата глупых разговоров. Time is wasted. Бесполезных разговоров. Во-первых, время мы тратим впустую. And one has to suffer the consequences by experiencing distress. И во-вторых, мы также испытываем очень много страданий, навлекая на себя множество беспокойств. Why? Because he says that if speech is not regulated, then enmity arises from talking about others. Потому что Бхактивинода Такур говорит, если речь не держать под контролем, тогда возникает вражда с другими людьми. Шрила Бхактивинода Такур очень подробно анализирует это. He analyzes how the consequences and the motivations that a person has when he speaks about others unnecessarily.
Шрила Бхактивинода Тхакура анализирует последствия и также мотивы человека, который без нужды обсуждает других. So, I'll read it. Я прочитаю, что он говорит. And he says that talking without reason about other people is extremely adverse to devotional service. Он говорит, что говорить о других без нужды является высшей степени большой помехой или высшей степени неблагоприятным для преданного служения. Many people talk about others to establish their own reputation. Многие люди говорят о других просто для того, чтобы прославиться самим. Being envious, some people are accustomed to discuss others' character. И поскольку люди пронизаны завистью, такие люди стараются обсуждать или перемывать характер и поведение других людей. The minds of those who are busy in such topics can never be fixed on the lotus feet of Krishna. И умы таких людей, которые постоянно заняты обсуждением подобных тем, никогда не могут сосредоточиться на лотосных стопах Кришны. So, if anybody wants to fix their mind on the lotus feet of Krishna, here Bhaktivinoda Thakur says, never. You'll never get it. You'll never reach there. If they talk about others, that was my next statement. You finished it for me. И Шрила Бхактивинода Тхакур говорит, что если кто-то из вас хочет сосредоточить свой ум на лотосных стопах Кришны, этого никогда не случится, если вы будете без нужды говорить о других людях. And that is if they talk about others unnecessarily. Если вы будете говорить о других без нужды. So okay, you can't always talk about Krishna. Конечно, мы не можем постоянно говорить о Кришне. We accept it, especially a person who has to associate with many worldly people. Мы согласны с этим. Согласны с этим, особенно тем из нас, которые вынуждены приходится общаться с обычными людьми, мирскими людьми, то говорить с ними о Кришне невозможно постоянно. But you can still control the urge to speak by not speaking unnecessarily about others. Однако мы можем, тем не менее, контролировать побуждение речи, если мы не будем позволять себе без нужды обсуждать других людей. Now what's necessary and what's not necessary? Но здесь нужно пояснить, что такое без нужды. Что значит, когда есть нужда о других говорить и когда этой нужды нет. It's a logical question to ask, isn't it? Логичный вопрос, который в этой связи может возникнуть. Especially for those who are spontaneously inclined to speak about others, they want to know, okay, when can I do it? Особенно тем из нас, у которых есть эта спонтанная привязанность говорить о других, возникает такой вопрос: ну хорошо, когда это оправдано? Because if I can't do it, then I can't live. Потому что если это вообще не могу делать, то я и жить не смогу. You mean I can't ever talk about others again? То есть что, мне вообще никогда теперь отныне нельзя запрещается говорить о других? How will I live? What will life be like? А зачем жить тогда? И во что превратится моя жизнь без этого? And usually, you know, when people get together, the first thing they start doing is like, did you hear what he did? И естественно, когда такие люди собираются вместе, то сразу, как только они начинают говорить, то темы звучат следующим образом: слышал или слышала, что вот он или она сделали? Did you see what she did? Слышали, что она сделала? Видели, что она сделала? I don't believe it. Я не могу поверить. Ты вообще веришь? I can't believe it. Можешь поверить то, что она сделала? Я не могу поверить. Но это сделала. And then it becomes like it's a good subject matter. Let's keep going. Let's take this a little farther. Это очень увлекательная тема для обсуждения, и сразу возникает у всех интерес и желание продолжить это обсуждение дальше. Did you hear what she did? А ты слышал, что она сделала? And before you know, because there's some taste. В этом есть определенный вкус. We try to find some taste. Мы пытаемся найти вкус. Of course, Prahlad Maharaj calls it chewing the chewed. Конечно, Прохлад Махарадж называет это жеванием пережеванного. There's really no taste, but we think, oh yes, this people are attracted. They want to hear, and I'm becoming popular too by telling everybody about him and her. И, ну, людям нравится пытаться извлекать вкус из этого. И более того, я становлюсь очень популярным собеседником, потому что, когда я пересказываю другим о том, что он или она сделали. I can become very popular. All I have to do is talk about public enemy number one. И я могу стать очень популярным в глазах других, если буду говорить только о враге народа номер один. And especially when I have things, wonderful things that other people haven't heard before. Более того, если у меня есть очень много таких вещей, которых никто, удивительных вещей, которые никто до меня не
никто никогда не слышал до меня. It's good for my reputation. Это очень благоприятно для моей репутации. Like my reputation becomes more and more recognized. И мою репутацию все признают и начинают. Because of my subject matter. Признают мою репутацию и разносят ее, потому что из-за тем, о которых я, на которые я говорю с ними. But actually, of course, a devotee is not interested in reputation of this nature. Однако, разумеется, преданные не питают интереса к репутации такого рода. When a devotee actually wants to develop the proper type of reputation, then he gains it by the proper behavior. Потому что преданный знает, что правильную репутацию можно заслужить только правильным поведением. Just like Madhavendra Puri, when Krishna stole sweet rice for him, he left the village because he didn't want people to talk about it. Когда, например, Мадхавендра Пури узнал, что Кришна украл для него горшочек со сладким рисом, то он убежал из этой деревни, потому что не хотел, чтобы люди об этом узнали. He was thinking of people here that the Supreme Lord stole sweet rice from me. Everybody's going to talk about me, and I don't want that kind of a reputation. I don't want people to. I don't want fame. Он понял, что если люди узнают о том, что Верховный Господь сам лично украл для него горшочек со сладким рисом, то они будут говорить об этом постоянно. И он не хотел такого рода репутации, он не хотел прославиться в их глазах. So because he had natural quality of a Vaishnava, humility, not interested in reputation and fame, he left. Он отличался этим естественным для Вайшнава качеством смирения и отсутствия какой-либо склонности прославиться, он убежал из этой деревни. But as explained in Chaitanya Charitamrita, that wherever there's the perfect behavior of Vaishnava, then his good reputation will naturally follow him wherever he goes. Однако в Читании Чаритамрите говорится, что поскольку Вайшнава отличается безупречным поведением, то его репутация следует за ним по пятам, куда бы он ни направлялся. Because if Krishna wants him to be recognized, then he can't help. It's nothing you can do about it. Если Кришна хочет прославить своего преданного, то с этим уже поделать ничего нельзя. So to get a reputation this way, the devotee has to accept it. Поэтому that reputation, which comes this way. Which comes this way. И преданный должен просто принять такую репутацию, которая приходит естественным образом, вот таким. But he doesn't want it, but Krishna wants it. Преданный сам к ней не стремится, он не хочет этой репутации, но Кришна хочет. So he has to accept it. Поэтому ему приходится принимать такую репутацию. But when we try to get our own reputation through mundane manipulation. Однако, если мы хотим как-то завоевать репутацию с помощью мирских ухищрений, by speaking unnecessarily about others, например, без нужды обсуждая других людей, then Srila Bhaktivinoda Thakur says, the mind of those who discuss these topics in this way will never be able to be fixed on Krishna's lotus feet. Тогда Бхактивинода Такур предупреждает нас, что умы людей, которые постоянно поглощены вот такими обсуждениями, никогда не смогут сосредоточиться на лотосных стопах Кришны. Says many people talk about others to establish their own reputation. Он говорит, многие обсуждают других, чтобы просто утвердить свою собственную репутацию. Being envious, some people are accustomed to discuss others' character. И поскольку люди полны зависти, они очень привязаны к обсуждению других людей, их характера, поведения. And therefore, the minds of those who are busy in such topics can never be fixed on Krishna's lotus feet. И поэтому мы таких людей, которые занимаются обсуждением подобных тем, никогда не смогут сосредоточиться на лотосных стопах Кришны. Talking about others should be rejected in all respects. И поэтому такие пересуды о других людях нужно оставить раз и навсегда во всех отношениях. No, it doesn't end there. Здесь не, все это не заканчивается еще. Okay. Because if we just stop talking, of course, we can easily talk about others and glorify others. Разумеется, можно говорить о других, прославляя их. Это легко. But some reason that's not so tasty. Но почему-то не так вкусно. It's more difficult to do. Гораздо сложнее говорить о других, прославляя их. We think it's more tasty to bring out the bad qualities in others. Нам почему-то гораздо вкуснее, обсуждая других, обсуждать или пересказывать их плохие качества или недостатки. And for those who have a lower taste, they'll think this way. И люди, которые отличаются таким низшим вкусом, будут думать следующим образом. Although Krishna says, ceasing such engagements by experiencing a higher taste, he'll become fixed in consciousness. Однако Кришна говорит, что человек, который развил высший вкус и испытал его на собственном опыте, тогда он становится утвержденным в сознании. So even though he says that talking about others should be rejected in all respects.
И Шрила Бхактивинода Тхакур говорит, что нужно перестать говорить о других во всех отношениях. Then he says, but in the practice of devotional service, there are many favorable topics that are faultless, even though they are about others. Однако в практике преданного служения есть много замечательных тем, в которых нет никакого изъяна, несмотря на то, что эти темы для обсуждения связаны с другими. So now we have a chance to speak about others. И вот теперь у нас появляется шанс поговорить о других. There are ways to speak about others that are faultless and will not produce the undesirable result. Есть такой способ говорить о других, который не имеет никакого изъяна, и более того, он приведет к очень хорошим результатам. He says, in order to completely renounce talking about others, one needs to live in the forest. Чтобы полностью избежать разговоров о других, нужно в лесу жить, говорит Бхактивинода Тхакур. So, therefore, there must be some favorable way to speak about others. Поэтому должны существовать какие-то определенные благоприятные способы говорить о других. He says something here, and then I'll explain it. Он говорит здесь кое-что, я сейчас прочитаю и затем объясню. Because some of you may wonder why is he saying this. Потому что кто-то из вас может задаться вопросом, почему Бхактивинода Тхакур вообще это говорит. He says there's two types of practicing devotees or sadhakas. Он говорит, что есть два типа преданных, занимающихся практикой преданного служения или садак. And they are the householders and the renunciates. Это домохозяева и те, кто живут в отречении. Because the renunciates have no business whatsoever with sense enjoyment, they can give up talking about others in all respects. Поскольку те, кто живут в отречении, вообще никак не связаны с чувством наслаждения, поэтому они могут порвать с разговорами о других полностью. So, in other words, for those who are actually renounced from all social designations and social obligations, there's no need to talk about others. Поэтому такие люди, которые перестали отождествлять себя каким-либо образом с обществом, и у них уже нет никаких обязанностей перед обществом, вот такие люди могут прекратить говорить о других. Because in the Vedic culture, the renounced sannyasi was actually described as a socially dead person. Потому что описывается, что в ведическом обществе саньяси, или человек, живущий в отречении, он фактически с социальной точки зрения мертв. He actually renounced all social interaction. С общественной точки зрения он мертв, потому что он порвал со всеми связями с этим обществом и с личными взаимоотношениями в нем. Because he was completely withdrawn from all social interaction, what need was there for him to speak about others? И поскольку он отстранил себя от всех различных видов взаимоотношений в обществе, какой смысл и какая в чем нужда говорить о других для него? He was only his only business was to speak about Krishna. Обязанностью такого человека было просто говорить о Кришне. Or to hear about Krishna. Или слушать о Кришне. But as we know, sannyasis also, especially in Lord Chaitanya's line, sannyasis had to also be involved in activities of social activities. Однако, как мы знаем, в линии преемственности Шри Чайтаньи Махапрабху саньяси также вступали в определенные социальные взаимоотношения. For preaching. Ради проповеди. So, therefore, he'll go on to explain when the renunciants can speak about others. И затем Бхактивинода Тхакур объясняет, когда таким людям, живущим в отречении, позволительно говорить о других. But meanwhile, the householders. Но вначале он говорит о семейных людях. Because a householder is engaged in earning, saving, protecting and maintaining the family, he cannot completely give up talking about others. Поскольку домохозяин занят этими видами деятельности, он зарабатывает деньги, он сохраняет или копит что-то, он заботится о семье и поддерживает и защищает, поэтому ему необходимо говорить о других. It is best for him to live in a Krishna-conscious family. Для такого домохозяина лучше жить в семье, сознающей Кришну. When all one's material activities are related with Krishna, then even his unavoidable talk about others becomes sinless. Даже когда все материальные обязанности такого человека связаны с Кришной, тогда даже разговоры о других становятся безгрешными. And a part of devotional practice in relation to Krishna. И это становится частью его преданного служения, поскольку обретает связь с Кришной. So the householder obviously has to speak about others. Разумеется, домохозяину приходится говорить о других. To speak about his family. Например, ему приходится говорить о своей семье. And also he has to speak about interactions with other families. Ему приходится также говорить о взаимоотношениях с другими семьями. So when he explains that when all discussion about family members are done for the purpose of elevating the family in Krishna consciousness, then these discussions about others are sinless.
И Бхактивинода Тхакур объясняет, что когда обсуждение членов семьи предназначено для того, чтобы помочь им прогрессировать в движении, в сознании, в развитии сознания Кришны, тогда такого рода разговоры становятся безгрешными. Why? Because the householder maintains his family, maintains himself, maintains his family, so that they can actually utilize the time for becoming Krishna conscious. Почему? Потому что домохозяин поддерживает себя и поддерживает свою семью для того, чтобы у них появилось время развивать себе сознание Кришны. So, although sometimes he may have to speak about the son, he may speak about the daughter, may have to speak about the wife. Поэтому ему иногда приходится говорить о сыне, о дочери или о жене. He has to do these things. Ему приходится заниматься этим. So that the family can be properly centered in Krishna consciousness. Чтобы семья жила сознанием Кришны в центре. So, therefore, he says, speaking about others within the family is sinless. Поэтому Бхактивинода Тхакур говорит, разговоры такого рода о членах своей семьи являются безгрешными. But he should not speak, talk about others in a way that is detrimental to anyone. Однако человек не должен, такой человек не должен никогда говорить о других так, что это будет причинять им вред. He should talk about others only whatever little is necessary in his Krishna conscious family. Он должен говорить о других только ровно настолько, насколько это необходимо для его семьи, живущей в сознании Кришны. He should not talk about others without reason. Нет, и нельзя говорить о других без нужды. So, there has to be a good reason for it. Должно быть основание для разговора. The reason is not for increasing one's reputation, increasing one's power. The reason is for the benefit of the person who's being talked about. И основание для разговоров у других не может быть для того, чтобы то есть желание увеличить свою репутацию или обрести влияние или могущество. Нет, единственным основанием для разговоров у других должно быть стремление помочь ему в сознании Кришны. And that's within the family. Это все ограничено рамками семьи. Now we'll talk about the greater family society. А теперь мы можем перейти к обсуждению более расширенной семьи или общества, в котором мы живем. We'll talk about that also. Потому что Бхактивинода Тхакур говорит и об этом также. He says, moreover, when a guru enlightens his disciple on some topic. Более того, говорит Бхактивинода Тхакур, когда гуру дает наставление своему ученику, чтобы просветить его в какой-то теме. Then unless he occasionally talks about others, his instructions may not be clear. И он может иногда иллюстрировать свои наставления, которые остаются неясными, говоря о других и приводя других в пример. When previous mahajans have talked about others in this way, there is merit in such talk and not fault. И когда махаджаны прошлого поступали таким образом, приводя в пример кого-то, тогда они не занимались чем-то неблагоприятным, и в такого рода обсуждении других нет никакого изъяна. So in other words, when a guru is enlightening his disciple, sometimes he has to point to bad example. Например, когда гуру дает наставление своему ученику и просвещает его, ему иногда необходимо указать на какой-то дурной пример. He may have to say something about others so that the message is clear. Don't become like that. Он может кого-то показать в качестве примера и сказать, вот таким не становись, и тогда становится ясно. Otherwise it's not clear. В противном случае не ясно. So, therefore, sometimes he may have to speak about others in a general way. Поэтому иногда гуру приходится говорить о других людях в общем. And Bhaktivinoda Thakur gives an example. Бхактивинода Тхакур приводит пример. He quotes Shukadeva Goswami. Он приводит в качестве примера Шукадеву Госвами. Who states in the Srimad Bhagavatam. Который утверждает в Шримад Бхагаватам. Nidraya hiyate naktam vyavayena chavavaya. I won't read the whole verse. The lifetime of such an envious householder is passed at night, either in sleeping or in sex indulgence. Он говорит, что в этом стихе Шукадева Госвами говорит, что ночи такие завистливые домохозяева проводят свои ночи либо во сне, либо в занятиях сексом. And in the daytime, either in making money or maintaining family members. Одни они проводят, либо зарабатывая на жизнь, либо занимаясь заботой о поддержании своей семьи. Persons devoid of atma-tattva do not inquire into the problems of life. Люди, которые лишены атма-таттвы, не задаются вопросами цели человеческой жизни. Being too attached to fallible soldiers, like the body, children and wife. Будучи слишком привязаны к таким ненадежным солдатам, как дети, жена и тело. Although sufficiently experienced, they still do not see their inevitable destruction. Хотя у них уже очень много негативного опыта в жизни, они тем не менее не видят своей неизбежной кончины. So that's Shukadeva Goswami. He's talking about envious householders. Это Шукадева Госвами, и он этими словами описывает завистливых домохозяев. Didn't mention anybody in particular. Прошу прощения, материалистичных домохозяев. Он никого не называет по именам. But he explains that
Envious, this is what envious householders do. Но он говорит, что вот этим занимаются завистливые домохозяева. They're absorbed in making money and having sex. Они занимаются зарабатыванием денег, сексом. And they're devoid of атма-таттва. Они лишены атма-таттвы. And because they're too attached, they never inquire about the real problems of life. И поскольку они слишком привязаны, то никогда не задаются вопросами о подлинных проблемах жизни. So some may say, "Oh, why did you do that? Why did you speak about others?" Кто-то может спросить, а почему вот он говорит о других? But he spoke about others to make his instructions clear. Но Шукадева Госвами говорит о других для того, чтобы прояснить свои наставления. And therefore, sometimes when enlightening others, one has to point out bad examples to make everything clear. Поэтому иногда такие примеры, такие наставления должны подкрепляться негативными примерами, чтобы эти наставления стали ясными. And then Bhaktivinoda Thakur says, although Shukadeva Swami talks about the materialist in order to instruct his disciple. Bhaktivinoda Thakur говорит, что хотя Шукадева Госвами говорит здесь, наставляя своего ученика, говорит о материалистах. He's not considered a prajalpi. Но тогда такого Шукадева Госвами за это праджалпи нельзя назвать. Therefore, such activity should be considered beneficial. Поэтому такого рода деятельность следует считать благоприятной. Another example. Еще один пример. Lord Chaitanya had to say something to others about Chota Haridas. Господь Чайтанья кое-что сказал другим о Чхота Харидасе. In order to teach. Чтобы научить их. And therefore, he even not only did he say something, but he had to say something about somebody. Он не только что-то сказал, но он сказал что-то о ком-то конкретно. Although he didn't mention his name. Хотя он не назвал его по имени. Bhaktivinoda Thakur uses this example. И Бхактивинода Такур использует этот пример. Again. Снова. For instructing those who are dependent upon others' instructions. Чтобы помочь, давая наставления тем людям, которые зависят от таких наставлений. Not those who are trying to do it for their own reputation. А не тем, которые пытаются именно do what discussing others. Not those who are discussing about others in order to, for their own reputation. Они тех людей, не для тех людей, которые обсуждают других ради собственной славы. It's a person in a spiritual position and has dependence and has to instruct others for their benefit. Это человек, который занимает положение духовного лидера, и есть люди, которые зависят от его наставлений, поэтому ради блага их он говорит такие вещи. Because they are dependent upon those instructions. Поскольку эти люди зависят от его наставлений. So everyone say, "Oh, say, well, I'll just take the spiritual position and I'll just make everybody dependent on me for hearing bad things." И кто-то может подумать, хорошо, я тогда стану духовным лидером таким и буду давать наставления другим людям, говоря очень плохие вещи о других, потому что они зависят от моих наставлений, пусть слушают. But that's not the basis for making others dependent upon me. Но это желание говорить о других какие-то плохие вещи не является основой для того, чтобы мы попытались сделать людей зависимыми от нас. The point is others should already be dependent upon me because all they hear from me is Krishna Katha. Нет, эти люди развивают зависимость от нас, от наших наставлений, потому что мы просто говорим о Кришне Катхе, эта зависимость приходит первой. And that's why they're dependent on me. Поэтому они зависят от меня. And therefore, because they're dependent upon me, I may have to give some instruction for their protection. Поскольку они уже зависят от меня, от моих наставлений, то я должен дать им такие наставления, которые бы смогли защитить их. Not that I'll make others dependent on me to be the source of all prajalpa. А не то, что они будут зависеть от меня, потому что я источник праджалпы. If you want to know anything bad about anybody, depend on me. I'll give it to you. Ты можешь положиться на меня, если захочешь узнать что-то плохое о ком-то. Приходи, я тебе все расскажу. I'll be a great source. Я прекрасный источник такого рода сведений. So that's not how we should make others dependent upon us. Нет, вот так делать других зависимыми от нас не нужно. We should already be in a position of authority by others being dependent on us because of what we have to say about Krishna. Мы должны уже занимать это положение духовного руководителя или духовного лидера, когда люди приходят к нам и слушают нас, потому что мы говорим только о Кришне, и они развивают зависимость от наших наставлений о Кришне. Then occasionally, on some rare circumstance, we may have to say something to protect our dependence. И тогда очень редко, в каких-то исключительных ситуациях, мы можем сказать что-то о ком-то для того, чтобы помочь тем, кто развил такую зависимость от наших наставлений. And that's what Lord Chaitanya is going to do here when he's speaking to his dependents. Именно это и собирается сейчас сделать Господь Чайтанья, когда он обращается
со следующими словами к тем, кто зависит от него. So Bhaktivinoda Thakur says, in order to instruct his own disciples, Sri Chaitanya Mahaprabhu spoke about pseudo-renunciates in the following words. Для того, чтобы помочь своим собственным последователям и дать им наставление, Господь Чайтанья произносит следующие слова, описывая положение такого псевдоотреченного человека. He was giving instructions to his dependents and also to renunciates for all time. Он давал наставления не только своим непосредственным ученикам и последователям, но также всем другим людям, которые будут в будущем жить в отреченном укладе. And he's therefore, he says, I cannot tolerate seeing the face of a person who has accepted the renounced order of life. И Господь Чайтанья говорит, я не могу вынести вида человека, который принял отреченный уклад. But who still talks intimately with a woman. Но при этом наедине общается с женщинами. He says, I can't even tolerate seeing their face. Я не могу вынести даже его вида, говорит Господь Чайтанья Махапрабху. He says, there are many persons with little in their possession who accept the renounced order of life like monkeys. Есть люди, у которых нет ничего за душой, они живут как отреченные люди и как обезьяны. They go here and there, engaging in sense gratification. Они скачут туда и сюда и занимаются чувственным наслаждением. And speak intimately with women. И при этом наедине общаются с женщинами. Sri Chaitanya Mahaprabhu said, My mind is not under my control. Шри Чайтанья Махапрабху говорит, но я ничего не могу поделать со своим умом. It does not like to see anyone in the renounced order who talks intimately with women. Мой ум просто не выносит вида кого-либо, кто как бы живет в отреченном укладе жизни, но при этом наедине общается с женщинами. Very strong point he had to make. Это очень сильное утверждение Шри Чайтанья Махапрабху. He had to speak about others. He didn't mention the name. Ему пришлось говорить о других, при этом он никого не назвал по имени. But he had to establish an instruction that was clear and indelible in the minds of his renunciate followers. Однако ему нужно было сказать своим последователям, а также всем тем людям, которые в будущем будут жить как отреченные, он должен был сказать им то наставление, которое будет неизгладимо запечатлено в их умах. He even said, "My mind is not under my control." Он говорит, что мой ум просто не подчиняется мне. Doesn't like to see anyone in the renounced order who talks intimately with a woman. Я не могу поделать ничего. Он просто не желает видеть человека, как бы живущего в отречении, но при этом разговаривающего наедине с женщиной. Here's another example. Еще один пример. What we just gave is another example. То, что мы сейчас привели, это был тот самый And then he says, unless one speaks in this way while instructing and while concluding a subject, there is no benefit for oneself or others. Если человек, unless one does that, yeah. Если человек ведет, кроме этих случаев, когда человек дает наставление и подкрепляет такими примерами свои наставления, говоря о других, чтобы сделать их более ясными, никакого проку в разговорах о других нет. Therefore, when the previous acharyas have personally set example and taught others, how will we be benefited by acting contrary to their instruction? Sorry, Maharaj, I missed the point. I'm sorry. When I won't even read this. Okay. So there's another reason for speaking about others. Поэтому есть еще одно основание или повод говорить о других. And then I'll conclude this topic, and this is as far as we'll get about the urge to speak. И я сейчас подведу черту под этим обсуждением, и это все, что мы скажем на этот раз о том, как контролировать побуждение речи. I realize it's Tuesday morning, a lot of you have to go on to your next destination. Потому что я понял, что сейчас же сегодня вторник и утро, и многим из вас нужно отправиться в следующий пункт назначения после лекции. So, then he says another point. И затем он говорит очень важную вещь. That if one, wait a minute, if one discusses In this way, the improper behavior current in a religious sect or amongst the general public, and such talk is not adverse to devotional service. И затем Бхактивинода Тхакура говорит, если человек таким образом обсуждает какие-то недостатки, присутствующие в определенной религиозной организации или в поведении обычных людей, тогда нет никакого изъяна в такого рода беседах. Even if one sometimes talks about a particular person, there's no fault. Даже если человек говорит при этом о ком-то конкретном, никакого греха в этом нет. Then he quotes Maitreya Rishi, who spoke about Vena Maharaj. Затем он приводит слова Майтрея Риши, который говорил о Махарадже Вену. He specifically named him and spoke about him. Майтрея назвал Вену по имени и затем о нем поговорил. For good reason. И у него были хорошие основания для этого. Because Vena Maharaj couldn't accept the good advice of the sages.
Венна Махарадж не мог прислушиваться, не прислушивался к здравым советам мудрецов. He was condemned. И поэтому его прокляли. Because of his sinful life. Из-за его греховной жизни. So he says that Maitreya and Rishi needed to speak about others in this way. И Бхактивинода Тхакура говорит, что Майтрея и Риши нужно было говорить о других вот таким образом. But he concludes this topic by making a very important point. Но Бхактивинода Тхакура завершает эту тему, говоря очень важные слова. He said that those who talk about others while influenced by devotional impediments. Те люди, которые говорят о других, на самом деле столкнутся с трудностями, препятствиями на пути преданного служения. Like envy. О, прошу прощения, люди, которые говорят о других под влиянием препятствий или неблагоприятных чувств на пути преданного служения, таких как зависть, hatred, ненависть, pride, гордость or distinction, или желание выделиться из общей массы. They are offenders at the feet of Bhakti Devi. Такие люди являются оскорбителями лотосных стоп Бхакти Деви. In other words, all of these things have to be absent for us to speak about somebody. Другими словами, если уж мы собираемся о ком-то говорить, вот этих чувств в своем сердце иметь нельзя. If there's any trace of envy, если в нашем сердце есть хоть след зависти, pride, или гордости, hatred, или ненависти, or the desire for distinction, или желание как-то выделиться, then we shouldn't speak. Мы не должны говорить. In fact, just the other day, I think we were giving a class in Moscow. The verse we were reading from a verse about Daksha. Недавно в Москве мы читали лекцию по стиху, который описывал Дакшу. And the verse was explaining how Daksha was envious of Lord Shiva. И в этом стихе описывалось, что Дакша питал зависть Господу Шиве. It's a long story. Очень долгая история. And I certainly can't go into that. И мы не сможем даже начать обсуждать ее. But the point is that Daksha, Prabhupada explained in the commentary that Daksha was already envious even before of Lord Shiva, even before he entered the assembly. Но Прабхупада объясняет в комментарии, что Дакша питал зависть Господу Шиве даже до того, как он появился на арене жертвоприношения. And then, when he entered the assembly, everybody got up to receive him with proper respect, but Lord Shiva didn't get up. Но когда Дакша появился на арене жертвоприношения, все очень почтительно поднялись со своих мест, чтобы приветствовать его, все, кроме Господа Шивы. So Daksha became very angry and he had to speak to the general assembly. И Дакша, охваченный гневом, обратился со следующими словами ко всем собравшимся. And the first thing Daksha said to the general assembly. И он произнес следующие слова. Самое первое, что он произнес, когда он обращался ко всем присутствующим. I have to say something about him, but I'm not speaking out of envy. Он сказал: я вот сейчас вам кое-что скажу о нем, но я при этом не движим завистью совсем. It's the first thing that came out of his mouth. Первое, что он сказал, это то, что я не питаю никакой зависти к нему. Prabhupada sometimes he tells the story about the thief. Прабхупада иногда рассказывает историю про вора. Who's stealing in the house and somebody outside says, "Who's in there?" Вор ворует в доме, и кто-то снаружи кричит: "Кто там?" And the thief says, "There's nobody in here stealing." И вор отвечает: "Никто здесь не ворует." So it's the same thing. Daksha was doing the same thing. I'm not speaking out of envy. И Дакша говорит то же самое. Я не движим завистью в своих речах. Although he was and Prabhupada explained in the commentary, the first thing that an envious person thinks is that I'm not envious. И Прабхупада в своем комментарии объясняет, что самое первое, что приходит на ум завистливого человека, то, что я завистью никак не движим. It's the first thing he thinks. I'm not envious. Он думает, первое, что он думает, то, что я не являюсь завистником. Why? Почему? Nobody in here stealing. Никто же не ворует здесь. So Daksha did the same thing. And he, because of his envy, there were severe consequences. И Дакша сделал то же самое, но его зависть, в конце концов, привела к очень тяжелым последствиям. And then Lord Shiva later he explains the nature of this envy. И затем Господь Шива позднее объясняет природу этой зависти. He says that although the six qualities of education, austerity, wealth, beauty, youth, что все эти богатства, все эти достояния человека такие, как образование, его аскетизм, богатство, сила и молодость, and heritage, и его наследственность, are for the highly elevated. Although these six qualities are for the highly elevated, one who is proud of possessing these things becomes blind.
они возвышают человека, но человек, который очень гордится тем, что владеет какими-то из этих достояний, он просто слепнет. And cannot see the good qualities and great personalities. Он слепнет и поэтому не может признать хорошие качества в великих душах. Lord Shiva said this about Daksha to Sati. Господь Шива сказал об этом Сати, описывая Дакшу. Because he was warning Sati, don't go to the sacrifice. If you go, you'll see they have great disrespect for me. Он предупреждал Сати, не оступай туда, не нужно ходить на это жертвоприношение, потому что если туда придешь, то увидишь, какую, как непочтительно они относятся ко мне. Of course, the consequences is that Sati still went to the sacrifice, and she saw her father disrespecting Lord Shiva, and she decided to give up her body. Сати, тем не менее, пошла, несмотря на предупреждение Господа Шивы, пошла на это жертвоприношение и, увидев это непочтительное отношение к своему супругу со стороны ее отца, просто оставила тело. Потому что он был ее отцом, Дакша, и она не хотела иметь ничего общего, никаких уз с таким человеком. So Lord Shiva explains that this is the, what happens, that one becomes blind, they can't see it. Господь Шива и объясняет это. Он говорит, что такой человек становится становится слеп. And Prabhupada said the symptom of an envious person is he can't see that he's envious. И Прабхупада говорит, что признаком такого завистливого человека является то, что он не может разглядеть себе эту зависть. He explains that right in the commentary. Прямо в комментарии объясняет это. So we have to be careful. Поэтому мы должны быть очень осмотрительны. Very, very careful. If we think that we're freed from envy, hatred, pride, and distinction, then we can speak about others. Если мы полностью свободны от зависти, от ненависти к другим, от гордости или желания как-то прославиться или выделиться, тогда мы можем говорить о других. In a way that will be beneficial for others, and it will not be unnecessary. Мы можем говорить о других так, что это будет доставлять им, приносить им благо и не будет пустопорожними разговорами. Otherwise, we should never speak unnecessarily about others. Во всех других случаях мы не должны без нужды говорить о других. And it's another very important principle here. Это очень важный принцип. And I'll end on this principle. А есть еще один очень важный принцип, я завершу это обсуждение. Doesn't require a lot of elaboration. Описав этот важный принцип, который в большом в каком-то длинном объяснении не нуждается. These principles that we talked about, controlling the urge to speak about others, are Vaishnava principles. Эти принципы, о которых мы говорили, принципы, что нужно сдерживать побуждение речи и соблазн поговорить о других, это принципы поведения вайшнавов. And Vaishnava culture is freed from envy. И культура вайшнава полностью свободна от зависти. The whole Srimad Bhagavatam is delivered for those who are nimatsaranam satam, for those who are freed from envy. Весь Бхагаватам рассказан для людей, которых в этом стихе называют нирмацараном сатам, для людей, совершенно свободных от зависти. Because they were all topics about Krishna. Потому что все это темы, связанные с Кришной. And those who are free from envy will relish such topics. И люди, которые свободны от зависти, будут испытывать подлинное наслаждение от таких тем. And therefore, a Vaishnava culture is a culture which encourages this effort to become freed from envy. Поэтому вайшнава, культура вайшнавов — это культура, которая побуждает нас, вдохновляет нас в наших усилиях избавляться от зависти. And when these Vaishnava principles are practiced, then one can actually begin to experience loving exchanges. И когда мы следуем этим принципам вайшнавов, тогда мы можем начать испытывать отношения, которые по-настоящему основаны на любви. Because what are loving exchanges according to Rupa Goswami? Что такое отношения, основанные на любви, согласно Рупе Госвами? Дадати патагринати гуяма кьяти прачати. To inquire confidentially, to reveal one's mind in confidence. Задавать какие-то сокровенные вопросы и, наоборот, открывать свой ум с доверительностью к человеку. These are exchanges of love between one devotee and another. Вот это обмен любовью между людьми. Confidentially means when you say something confidentially to somebody, it's not that somebody's going to turn around and say, "Do you know what he told me?" И доверительность означает, что если мы кому-то поверяем свой ум и рассказываем что-то с доверием, то мы уверены, что такой человек не повернется сразу же после беседы к другому и скажет, знаешь, что он мне сейчас только что сказал? Do you know what she told me? Знаешь, что она мне сейчас только что рассказала? How can there be confidentiality if nobody understands the principles of when to necessarily speak or unnecessarily speak about others? Как можно вообще рассчитывать на какую-то конфиденциальность и доверительность в наших отношениях, если люди не проводят различия между тем, что стоит говорить и что говорить не стоит о других? And if nobody knows how to control the urge to speak,
The result is that nobody wants to have a confidential relationship with anybody. Если люди не научатся сдерживать свои побуждения речи, тогда результатом будет то, что вообще никто друг другу доверять не будет, никаких доверительных близких отношений вообще в принципе не может быть. Which is the whole basis of loving exchange between Vaishnavas. А именно такие доверительные отношения являются основой для любовного взаимообмена между преданными. It's the whole basis. Devotees want to experience loving exchanges with each other. Преданные хотят испытывать такие любовные отношения друг с другом. Это основа их. And part of that loving exchange is to reveal my mind and confidence. И частью этих взаимоотношений, любовных взаимоотношений, является возможность кому-то рассказать что-то доверительно. And to inquire confidentially. И задавать какие-то очень сокровенные доверительные вопросы. But what happens is that if I reveal my mind and confidence, I'm afraid that the next day I might see everything on the internet. Но сейчас что происходит, если я кому-то решусь рассказать что-то доверительно, то я рискую, что на следующий день все это будет в интернете вывешено. Just go to Facebook. Просто на Facebook. I reveal my mind and confidence, and there it is on Facebook the next day. Кому-то что-то по секрету рассказал, а потом на следующий день это все вывешено на страничке Фейсбуке. Nobody wants to talk to anybody. И поэтому никто вообще ни с кем ни о чем не хочет говорить. And Bhaktivinoda Thakur says, if one cannot control his urge to speak about others, then enmity is created by speaking about others. И Бхактивинода Тхакур говорит, что если такой человек отдается ненужным разговорам о других, тогда эти разговоры о других просто порождают вражду. Instead of a loving Vaishnava exchange and a culture of non-enviousness. Вместо того, чтобы развивать эту атмосферу любовного взаимоотношения между преданными и доверительной. If we're not careful, we'll breed mistrust. Атмосферу доверия, если мы не осмотрительны, тогда нашими поступками будем создавать атмосферу недоверия. We'll be devoid of loving exchanges. И мы сами лишим себя этих любовных взаимоотношений с преданными. Therefore, it's very important to learn this principle of controlling the urge to speak. Очень важно научиться этому принципу сдерживать побуждение речи. This is the effort we have to make. И мы должны приложить усилия со своей стороны к этому. This is what we do in the meantime. И вот этим мы занимаемся между тем. Until we actually can speak only about Krishna, in the meantime, we should control the urge to speak. Пока мы не сможем говорить только о Кришне, не научимся этому, вот между тем мы должны учиться сдерживать побуждение речи. Krishna will help us. И Кришна поможет нам в этом. And we'll begin to experience the higher taste. И мы начнем испытывать высший вкус. And then we'll become more inclined to speak more and more about Krishna. И тогда у нас появляется все больше и больше склонности говорить о Кришне. So this is how we can be patient. Вот так мы можем научиться терпению. While learning how to control the urge to speak. Между тем, учась обуздывать побуждение речи. We make our efforts, Krishna helps us. Мы прилагаем свои усилия, Кришна помогает нам. Krishna says, okay, if you can't always talk about me, but at least make the effort to control the urge to speak. Кришна говорит, хорошо, ты еще не можешь говорить обо мне постоянно, но, по крайней мере, прилагай усилия к тому, чтобы сдерживать побуждение речи. Если ты уж говоришь о других, говори только то, что абсолютно необходимо. Если ты уж слушаешь о других, слушай только то, что абсолютно необходимо для тебя. И кто-то приходит к вам и говорит, слышал, что тот сказал? Тогда первое, что ты можешь сказать, «Do I need to hear it?» То первое, что вы можете сказать в ответ, это: а вообще я должен об этом знать? Will it benefit me? Даст мне это какое-то благо? Will it benefit the person? Принесет ли это благо тому, о ком идет речь? Will you benefit? И тебе самому принесет это благо? Do I need to hear it? Должен ли это слушать? Think before you speak. Подумай, прежде чем говорить что-то другое. Do I really need to hear it? Нужно ли мне это? You can help, you can contribute. Так что вы можете помочь. And in this way, we'll feel some progress. И таким образом мы сможем ощутимо прогрессировать. Krishna will help. Кришна поможет. And then we'll find ourselves actually, well, when we're running out of topics to speak about, then we may actually decide to start talking more about Krishna. И когда у нас уже будут все темы для обсуждения исчерпаны, может быть, мы и перейдем на темы, связанные с Кришной. And then, very wonderful. It becomes very relishable. И тогда это становится очень приятным. And then confidential relationships actually begin to grow, and they become very relishable. И тогда начинают расти эти сокровенные взаимоотношения с другими, и они приносят огромное наслаждение нам. Every Vaishnava has to have a confidential relationship. У каждого преданного, у каждого вайшнава должны быть сокровенные отношения. It's impossible to survive without confidential relationships. Без таких отношений просто невозможно выжить. These practices will help. И это, эти методы, эти принципы помогут. Okay. Sorry.
I'll end here. Здесь я закончу. Thank you, Hare Krishna.